Друзья купили электрический камин, а портал для него попросили сделать меня. Смотрите, что у меня получится. Портал буду строить изо всех обрезков, что у меня есть. Основание скрутил из старого шифонера. Получилось 90 на 30. Вперед обшиваю остатками фанеры. Выпиливаю отверстие под электрокамин. На боковых стенках делаю 2 полукруга. Здесь будет засасывать воздух электрокамин. Изнутри все швы фанеры усиляю рейками. По периметру, где будет устанавливаться камин, тоже усиляю рейками. Заднюю часть каркаса усиляю доской. Весь каркас, всю фанеру обшиваю гипсокартоном. Все выступы и кирпичики буду делать из гипсокартона.
Все края зачищаю, придаю форму. Стенки портала грунтую. Штукатурить гипсокартон лучше всего шпаклевкой, но у меня ее не было. Я решил сделать клеем плиточным. Обмазываю весь портал клеем и делаю рисунок, как у декоративной штукатурки. Все, что лишнее, удобно стряхнуть сухой кисточкой. Крашу белой акриловой краской, моющей, она не боится воды. Выступы и кирпичики выделяю другим цветом. Когда краска высыхает, слегка прохожу шкуркой, чтобы подчеркнуть все неровности этих кирпичиков. Осталось декоративное покрытие под золото. Покрываю им все выступы. Верхнюю часть портала решил тоже покрасить под золото. И весь камин покрываю лаком акриловым в 2 слоя. Несем в дом, смотрим, что получилось. Электрокамин прикручивается с задней части портала на саморезы. Вот такой декоративный камин у меня получился. На этот камин я ничего не покупал, кроме акрилового лака. Как вы видите, у нас уже есть декоративный камин. Он делался немножечко по-другому, из тумбочки. Как я делал, смотрите видео.
буду с вами прощаться. Кому интересно и понравилось, ставьте класс. Обязательно подписывайтесь. Простых и несложных идей у меня много. До новых встреч. Пока.